Приветствую, друзья! Все мы с вами привыкли, что запуская очередную игрушку, нам показывают, как играть, что делать, и всякие технические вещи вроде поиска сервера и настройки графики почти полностью автоматизированы. В общем, разработчик делает все, чтобы сделать игру максимально доступной для самой широкой аудитории. Да, конечно, иногда это доходит до абсурда, когда приходится проходить туторы из разряда «нажми W, чтобы ходить вперед», что не очень хорошо, но в целом приятно, что не приходится читать письменное руководство, чтобы понять, как вообще в это играть. К чему я, собственно, веду? Я хочу рассказать вам про игру, создатель которой сделал все, чтобы оградить ее от массовой аудитории. Она ультрасложная, недружелюбная, и в нее буквально больно играть, но, несмотря на это все, у нее есть хоть и узкая, но очень активная аудитория. Но почему, вы узнаете далее, так что добро пожаловать в обзор на LifeWeb. Раз уж это уже третий ролик по игре на движке Beyond, думаю, нет смысла говорить, что он очень древний и графика в нем, ну, сами видите. А как можно понять по интерфейсу, то LifeWeb — это очередная вариация на тему Space Station. Так же, как и Colonial Marines, на которой я делал обзор до этого. Только в отличие от всех других сборок, об LifeWeb стоит знать даже тем, кто не знает, что такое Space Station, что такое Beyond и вообще не в теме. Потому что LifeWeb — это уникальный случай своего недружелюбия к игроку. Допустим, кто-то услышал название и решил сыграть в это. Он столкнется с огромным количеством трудностей и с большой вероятностью просто забьет на попытки играть в это. Потому что трудности начинаются еще на этапе запуска. Ведь если попробовать зайти в игру с аккаунта, который зарегистрирован не позже 2015 года, то тебя забанят и игра пошлет тебя в задницу, вот так вот. То есть те, у кого нету старого аккаунта, могут играть только после полуночи и всего 3 часа. И вдобавок к этому сервера LifeWeb работают только пару дней в неделю, по определенному расписанию. Со стороны, думаю, покажется, что это уже перебор. Но знаете, я только начал. Допустим, потенциальный игрок нашел адрес сервера, узнал расписание и как-то раздобыл старый аккаунт, не знаю как, но вот допустим. Он заходит в LF, и тут он словно оказывается перед панелью управления самолета. Куча непонятных кнопок, панели, вкладки, просто дохерища всего. Ну и естественно, назначение этих кнопок нигде не написано. Хотя на вики по игре вроде бы есть гайд по базовому управлению, но когда я впервые заходил в LifeWeb, его еще не было. В любом случае на вики есть не все, а лишь малая часть, так что при попытке понять управление очень высока вероятность того, что нажмется вот не та кнопочка, и твой персонаж обосрется в штаны, от чего он умрет от сердечного приступа из-за стресса и вони. Я сейчас серьезно говорю, в LifeWeb не такое случается. Вообще стоит сразу дать понять, что LifeWeb ни капли не пытается быть доступной или хотя бы честной с игроком. То есть здесь все сделано так, чтобы все играющие страдали в той или иной форме. Здесь просто огромное количество механик, которые нужно изучать, чтобы не сдохнуть в первую же минуту. Зайдя в LifeWeb, вы будете умирать, и происходить это будет еще чаще, чем в Dark Souls, потому что здесь каждый новичок находится в ситуации, когда его могут убить, изнасиловать, убить и изнасиловать в конце концов другие игроки, у которых больше опыта, умений, инструментов и другого, что поможет им это сделать. И это я еще не упомянул про окружение, от которого придется умирать в первые же минуты, если не знать о том, как выживать или хотя бы как управлять персонажем. В мире LifeWeb буквально все что угодно может привести к смерти. Погас факел, тебя сожрут монстры. Упал в яму, умер от перелома. Забыл снять штаны в туалете? Ну тогда умри от сердечного приступа. Вообще я могу очень долго перечислять, как здесь можно погибнуть, но думаю, вы суть уже поняли. И перед тем, как говорить о том, как вообще в это играют и что здесь нужно делать, стоит рассказать про сеттинг, в котором происходит игра. Даже если в плане освоения управления это настоящая катастрофа, то в плане бэкграунда игра может похвастаться оригинальным миром и глубоко проработанной предысторией. Ничего похожего я не встречал или уже не помню. Это своего рода постапокалипсис в будущем. То есть человечество освоило межзвездные полеты и владеет продвинутыми технологиями. Но из-за войны корпораций, а также использования оружия массового поражения, уровень развития человечества очень резко упал. Начиная с Земли, все планеты, на которых происходили конфликты, конкретно таки распидорасило, после чего они стали почти непригодны для жизни. Но и, собственно, действие игры будет происходить на планете Evergreen, которая уцелела больше всех остальных за счет использования какого-то там экспериментального планетарного щита. То есть от внешней угрозы он людей защитил, но вместе с этим щит еще и заблокировал лучи солнца, из-за чего планета покрылась льдом, из растительности почти ничего не выжило, а животные мутировали. В итоге получается что-то вроде мира Метро 2033.
Только здесь, к моменту начала катаклизма, человечество обладает уже очень высокими технологиями. Но из-за очень жестких условий общество Эвергрина деградировало до уровня средневековья со всеми вытекающими. Совсем подробно на сеттинге я останавливаться не буду, но если вам интересно почитать больше, вы можете зайти на вики по игре. Ссылку я, как обычно, оставляю в описании. Ну и раз уж мы разобрали более-менее сеттинг, то перейдем к тому, как вообще в это играют. Так же, как и в Space Station, начинается все с того, что нужно создать персонажа. И уже здесь открывается просто огромный простор для выбора. Самое интересное, что здесь есть, это выбор порока. Это своего рода слабость персонажа. Он может бояться открытой местности или не сможет жить без сигарет. Вариантов достаточно много. Создав персонажа, нужно будет выбрать роли, которых здесь тоже немало. По большей части они похожи на те, что есть на станции. Вместо капитана здесь барон, вместо охраны церберы и так далее. Но похожи они лишь по функции. Механики и возможности для отыгрыша здесь абсолютно другие. Ну и вдобавок есть десяток новых ролей, как, например, Мортус, Наследник, Инквизитор и другие. Ну и раз уж я упомянул про механики, то стоит рассказать, чем же LF отличается от SS-13. А отличается он абсолютно всем, начиная от интерфейса, заканчивая боевой системой. И чтобы не запутаться, пойдем по порядку. Если в SS интерфейс был не очень-то юзер-френдли, то здесь его нагромоздили настолько, что после лайфвеба вам авиасимуляторы казуальщины покажутся. Сейчас я приведу вам пример, чтобы вы поняли, насколько все сложно. Чтобы пить из крана, нужно не просто нажать на него, нужно этот кран укусить. То есть нужно в режиме взаимодействия выбрать укус и нажать средней кнопкой мыши на кран. А теперь смоделируйте эту ситуацию так, что вы бы играли в эту игру и не знали управления. Как можно вообще догадаться, что чтобы пить из крана, нужно его укусить? И таких неочевидных моментов в лайфвебе просто навалом. Вообще интерфейс лайфвеба покажется сложным даже для ветеранов станции. Я вот в SS наиграл достаточно много, но при этом я совершенно не вдупляю, как делать базовые вещи в лайфвебе. А если представить, что в это решит сыграть кто-то, кто даже про Beyond не слышал, то он наверняка не поверит своим глазам и сразу закроет окно с игрой, удалит клиент, форматирует жесткий диск и выкинет системный блок из окна, а потом забудет про это как страшный сон. Я бы сделал именно так, но поскольку мне обзор на это делать, то... Хотя, блядь, честно, я не хочу этим заниматься, это, блядь, там слишком много кнопок. Я не хочу в этом разбираться, я слишком сложно, я слишком стар для такого. Хотя стоп, сейчас все будет в порядке. Я заварю себе чефирку и продолжу обзор. Секундочку. Окей, ребятки. Я готов продолжить. Учитывая, что в LifeWeb играют только самые матерые ветераны космической станции, то говоря о геймплее и механиках, можно просто сравнивать его со станцией. Общие манипуляции с предметами и персонажами в целом похожи на то, что было в SS-13. То есть внизу находятся слоты, куда можно пихать вещи и экипировку, есть 4 типа взаимодействия от помощи до нанесения урона, и помимо этого есть еще дополнительные действия, которые можно назначить на среднюю кнопку мыши, например, укус или прыжок. Прыгать вообще придется немало, потому как в отличие от SS-13, в LF карта не плоская, а имеет уровни, то есть можно вполне себе упасть с верхнего этажа или наебнуться в шахту лифта. С летальным исходом, конечно же. Система здоровья работает тоже похоже, но не совсем. Чтобы убить человека, нужно уничтожить его органы или обескровить. А еще может довести человека до сердечного приступа, если он сильно испугается или испытает много стресса. И самое сильное изменение перетерпела боевая система. Вместо тупого затыкивания врагов левой кнопкой мыши, в LF есть своя сложная система фехтования. С финтами, разными ударами, блоками и другим. Это, конечно, не For Honor, но тоже впечатляет. Сам я затестить боевку толком не успел, собственно, как и поиграть нормально. Но, как мне рассказывал опытный игрок, за что ему спасибо, в реальном бою успех ударов и других действий очень сильно зависит от твоих характеристик. Но если знать, как и куда бить, то даже за самого слабого бомжа можно победить любого противника, если успешно ударить в слабое место. Еще стоит упомянуть, что в LifeWeb очень важны связи с другими игроками. У игры есть свой Discord-канал, и знакомство с кем-то из игроков сильно облегчит выживание, так что неплохой идеей будет зайти туда и поспрашивать что да как. Но тут стоит быть осторожней, потому что среди игроков есть очень много, скажем так, странных персонажей. Например, мне рассказывали про одного игрока под ником New4Life, который может дать доступ ко всем ролям, если провести с ним сессию ERP. Грубо говоря, заняться с ним сексом в игре. И это уже очень нездоровая херня, чуваки. Вообще, за деньги
Вообще, за деньги можно получить очень серьезное преимущество в LifeWeb. И среди игроков находятся те, кто донатит кругленькие такие суммы разработчику. За $100, если я не ошибаюсь, можно увеличить своему персонажу половой член. И знаете, даже, блять, не спрашивайте, зачем это нужно. Я просто хочу дать вам понять, насколько странное и нездоровое сообщество в LifeWeb. Если вы решитесь играть в LifeWeb, то со всеми этими людьми придется контактировать. И от взаимоотношений с ними будут напрямую зависеть игровые возможности. Например, вас могут убить в самом начале раунда, если вы поругаетесь с кем-то в Дискорде. И такое, как мне сказали, не редкость. Ведь как таковых правил в LifeWeb нету, и банят не за гриф и нарушения, а за то, что вызовет нытье у игроков. Ну и, кстати, про Discord. После последнего обзора мне предложили создать там свой сервак, чтобы собираться в разные игрушки играть. Просто для общения и для обсуждения новых роликов. Так что, если вам интересно, то ссылка будет в описании. Присоединяйтесь. Ну а на этом все. С вами был Максон. Подписывайтесь на канал, чтобы ролики выходили чаще. И на этом все. Блять, как же я хочу спать. Блять, омерзительная хуйня. Даже представлять не хочу, что будет, когда пройдет эффект от нее. А на чем я остановился? Да, обзор, блядь. Так вот, в отличие от современных шутеров, в Titanfall реализованы такие Блядь, нет, что-то не то. Я не помню, чтобы я звал гостей. Срань господня, это кто еще ко мне пришел? Ну нахер. Нет уж, блядь, ребят, я не дамся. Так, я съебываюсь.